Печка, дымоход. Представим, что ваш дымоход примерно как и у нас, черного цвета, и он потерял свою былую свежесть, скажем так, вот, облупился немножко. Можно обновить. Берем баллончик термостойкой эмали, открываем крышку, взбалтываем, обязательно взбалтываем, и начинаем Я, конечно, не маляр высшей категории, но на базовом уровне так можно подкрасить. Сейчас этот слой подсохнет, потом можно нанести еще один.